говоря, упала на пол и просто так накрылась одеялом и лежала. Потому что, ну куда бежать? На улицу ты не побежишь, ты же не поймаешь, в какую сторону она летит. Ночи были очень страшные звуки, слышны были полеты шахедов. Взрывы. У нас в квартире, где я живу, вылетели окна вместе с Рамой. В общем, было очень страшно, и жутко. Честно говоря, в этот момент просто молилась я все, что я могла делать, потому что куда прилетит, это все непонятно.